Легко сказать, выезжайте, потому что люди с инвалидностью, они уже два месяца не получают пенсии, не получаем зарплат. Город Краматорск и Славянск. Город Славянск настолько заблокирован, что практически, чтобы выехать, преодолеть 10-15 километров, надо потратить 3-4 часа. Это нужно найти такие э, блокпосты, где оставили хоть какой-то коридор, ну, выехать. А вот. Поэтому э, на сегодняшний день нет связи там, связи с ними. Очень много писем получаю, потому что, ну, как общественная организация, Донецкая областная организация, очень много писем и просьб, что моя мама осталась 84 года, мой дядя остался. Умоляю вас, за любые деньги, какие вы не скажете только вывезите, вот такой-то адрес дают. И хочу сказать, вот девушка, которая лечилась в больнице восстановительного лечения, передвигается на коляске, ее муж остался в Славянске. Знаете, город Славянск, он же как бы город инвалидов. Там вся инфраструктура приспособлена. Это и дороги, и кафе, и съезды, и пантусы. Э, пантусы. И озеро все приспособлено для того, чтобы они чувствовали себя независимо и как бы без стеснения. Поэтому э, она уехала в Николаев, а он остался. И вот она просит с Николаева, ну свяжитесь, ну проедьте, ну умоляю вас, он остался один, воды нет, он шейник, у него не работают ни руки, э, ну ни ноги, ни руки. Вот. Поэтому выехать э, это очень... Вот это не так просто, особенно когда нет связи. Когда нет света, не заряжаются телефоны. Все. Ну и когда нет воды. Знаете, у нас в Краматорске были перебои воды по несколько часов. Не было вот три дня назад. И вы знаете, я ощутила, что это такое. Как это страшно, когда нет воды. Ты понабирал везде во все, но это не спасет тебя. Ну а когда нет света и газа уже, это совершенно другое дело. Я говорю, что со славянского санатория мы вывезли 45 человек. Акция "Дорога жизни" при поддержке королевской, которая организовала э, э, автобусы. Плотила. Наталья Королевская, Наталья Королевская? Майте, ну, Вы про политика да. за говорите? да? Ну, про ту Она не политик уже. Ну, уже не? Но она же не политик. Она экс-министр. Ну экс-министр, ну не ну, политик. У снявшись... нас претендувала на ну, посаду. Ну, претендувала, да. да, может быть. Но, снявшись э, с э, президентской э, гонки этой, э, она потратила деньги все на помощь от э, Юго-Востоку. Я хочу сказать, что... Ну, юго восток У нас и Восток только есть. Ну, Востоку. Я нету. Я просто хочу сказать, что продуктовые наборы, которые действительно развезли всем, которые они организовали, Дорога жизни, акции, это. Вот, такая была по славянскую и его хватит на полтора месяца. Это были самые такие много очень. Более 300-400 гривен. Это продуктовый набор. Но его хватит на, на месяц-полтора. Он спасет человека от того, чтобы хотя бы как-то прожить. Но представьте, эти люди не получают денег. Ну а какая у нас пенсия? У нас нету таких ну, сбережений. Пенсии мизерни в Украине. Тут, тут, тут. Пенсии в Украине мизерные. То есть мизерные. Ну, ты еще сто у меня пенсии.